queridas niñas, Привет, мои дорогие дочери, queridas flores. девочки, дорогие Qué bueno que цветочки. podamos estar juntas de nuevo. Как хорошо, что мы вместе снова. Y hoy nuevamente vamos a hablar de una mujer en las Escrituras И сегодня снова мы будем обретать о женщинах в Писаниях. y a través de su testimonio И через ее свидетельство vamos a ver el diseño del Padre para nuestras vidas. мы будем видеть дизайн Отца для нашей жизни. Y hoy vamos a hablar И сегодня мы будем обретать sobre María Magdalena. о Марии Магдалине. Y muchas veces hemos escuchado su nombre И много раз мы слышим о ее имя. y siempre, como en el caso de Eva, И всегда, как в случае Ева, muchas veces se enseña sobre su pecado, много раз учит о его грех, о ее грех, cómo era как prostituta, она была проститутка, sobre cómo estaba avergonzada de su pasado. как она стеснялась о ее прошлому. Pero hoy vamos a hablar del diseño y de lo que el Padre nos enseña a través de su vida. И сегодня мы будем обретать о дизайне, то, что Отец обучит нас о ее жизни. Porque la Biblia nos enseña Потому что Библия научит нас sobre una discípula, о учениках, sobre alguien que anunció la resurrección de nuestro Señor, а кто-то, который проповедовал воскресение его Господь, sobre alguien que lo siguió muy de cerca. про кто-то, который последовал за его очень близко. Pero primero quiero saber, Но прежде всего я хочу знать, cuando escuchan el nombre María Magdalena, ¿qué imagen, qué idea les viene a su mente? когда вы слышите имя Мария Магдалина, какая картинка, что вы думаете о ее в ваших уме? ¿O qué les enseñaron sobre ella anteriormente? Или что вас учили о ее? Я в школе En la escuela у меня было в голове, что это жена Иисуса Христа. yo tenía en la cabeza que esa era la esposa de Jesús. Sí, gracias a una película Да, благодаря фильму, que se hizo muy famosa, которая стала очень современной, que trató de ensuciar la imagen del Señor, которая пыталась поставить грязь на картинку нашему Господь. diciendo que María y Jesús eran un matrimonio. Сказано, что Мария и Иисус был брак. Мгм. Катя. ¿Qué tú me has hecho? Я видела Марию Магдалину всегда Yo veía siempre a María Magdalena, как сокрушенного персонажа. alguien Rendido a los pies rendido a los pies de Dios. Да, я, если честно, не знаю, Si soy sincera, no sé как учат церкви о Марии Магдалине, cómo la iglesia enseña sobre María Magdalena, но первая картинка, которая всплывает у меня в разуме, pero la primera imagen que viene a mi когда cabeza я слышу ее имя, cuando escucho su nombre это когда она плакала у ног Иисуса и оттирала волосами и слезами его ноги. era cuando ella lloraba a los pies de Jesús y con su pelo secaba las lágrimas. Мгм. Я тоже могу сказать, что Yo también puedo decir que для меня образ Марии Магдалены para mí la imagen de María Magdalena до сих пор оставался неполным. aún se ha quedado no completa. Единственный момент, который я могу припомнить, El único momento que puedo recordar, как и Катя, como Katy, это момент ее поклонения сокрушенного es el momento de su adoración перед Иисусом. rendida frente a Jesús. Поэтому это та личность, Por eso es identidad о которой я хотела бы узнать больше, es sobre la cual yo quisiera saber más, но уже в Божьем свете, в правильном свете. pero en la verdadera luz, en la luz del Señor. Pero hoy descubriremos Но сегодня мы будем найти, да, que no fue María Magdalena quien hizo esto. что это не была Мария Магдалина, та, которая это сделала. Y es lo único que se escucha sobre ella bueno, И это был единственный, который мы слышим о ее хорошего. y sin embargo no fue ella. Ну, это не была она. Es una confusión en la interpretación, Этого интерпретация была перепутана, porque realmente este pasaje
Потому что по реальности эта стиха habla de María, la hermana de Lázaro. говорит о Марии, сестра Лазаря. Ella fue quien primero lloró Она была та, которая первой плакала. y después, cuando ya era amiga, lo ungió. И после этого, когда она уже была подружка, она помазала его. Pero eso lo hablaremos en otro capítulo. Но об этом мы будем говорить в другой серии. Así que hoy vamos a construir la identidad de María Magdalena Так что сегодня мы будем строить личность Марии Магдалины y ver qué podemos aprender de ella realmente. и видеть, что мы можем ее учить реальностью. Primero podemos entender que la primera vez que se habla de ella como prostituta Прежде всего мы можем узнать, что первый раз, когда о ее говорят как блудница, fue en el siglo VI был на VI века. y fue un papa católico. И был католик пап. Él dijo literalmente, Он буквально сказал, aquella a quien el evangelista Lucas та, которой евангелист Люк llama a la mujer pecadora, говорит о ее как грешница женщину, es la María это та Марию, de la cual fueron expulsados los 7 demonios. из которой выгнали 7 бесов. ¿Y qué significan estos 7 demonios? И что значит это 7 бесов? Sino los 7 pecados más graves. 7 самых хуже грехов. Este hombre Так что этот мужчина fue el que confundió a las dos Marías. был тот, который перепутал обоих Марию. Él dijo Он сказал, que como ella tenía 7 demonios, что так же, как у нее есть 7 демонов, ella tenía que ser la mujer pecadora que lloró a los pies de Jesús. она должна быть та женщина, которая грешница, женщина, которая плакала на ногах Иисуса. Pero realmente en la Biblia no está conectado así. Но по реальности в Библию это не так соединено. Y cuando vamos a leer las escrituras en Lucas 8, И когда мы читаем в Писаниях Люки 8, dice algunas cosas que nos ayudan a entender que ella no era una prostituta. нам скажут некоторые вещи, которые помогут нам понимать, что она не была блудницей. Lucas 8 del 1 al 3. Люки 8 и с 1 стиха до 3. После этого Иисус пошел через города и селения, проповедуя и неся людям добрую весть о Царстве Божьем. И были с ним 12 апостолов, а также несколько женщин, которых он исцелил от злых духов и болезней. Была среди них Мария из города Магдалы, из которой он изгнал 7 бесов, Иона, жена Хузы, домоправителя Ирода, Сусана и много других женщин, которые помогали Иисусу и его апостолам из своих личных средств. Dice, Jesús estuvo recorriendo los pueblos con los apóstoles, proclamando las buenas nuevas del reino de Dios. Lo acompañaban los 12 y también algunas mujeres que habían sido sanadas de espíritus malignos y de enfermedades. María, a la que llamaban Magdalena, y de la que habían salido 7 demonios. Juana, esposa de Cusa, el administrador de Herodes. Susana y muchas más que lo ayudaban con sus propios recursos. Y vamos a una pregunta para pensar. И мы будем сейчас делать вопросы, чтобы думать. Aquí Lucas hace la lista de las mujeres que ayudaban con dinero a Jesús. Здесь Лука сделал список женщин, которые помогали с деньгами Иисуса. Si ella hubiera sido una prostituta, ¿de dónde venía su dinero? Если она была блудница, от чего или от кого у нее были деньги? Jesús hubiera aceptado dinero de prostitución. Иисус бы имел это деньги от блуд? Ну, нет, то есть... Él no hubiera aceptado esto. Он бы не взял этого деньги. Entonces, ¿de dónde venía su dinero? Так что от кого у него были деньги? Bueno, Magdalena realmente era su apellido, su nombre familiar. Но по реальности Магдалена это была ее фамилия. Магдала era una región muy rica en ese entonces. Это было очень богатое место в этот момент. El simple hecho de que diga que era María de Magdala ya decía que ella tenía una buena posición económica. Просто то, что сказали Мария из Магдаля, ты уже знаешь, что у нее была очень большая позиция в этот момент. Y hay una arqueóloga que escribió un libro al respecto. И есть археолога, который писал книгу об этом. Su nombre es Jennifer Ristin. Ее зовут Дженнифер Ристин. Ellos hicieron un descubrimiento muy importante en 2009. Они сделали очень большое открытие в этот момент. En 2009.
в 2009. y en ese momento encontraron los restos de la ciudad, lo que quedaba de la ciudad И de в этот Magdala. момент они нашли то, что осталось от этого город Магдаля. Y todas las casas eran casas de personas ricas. И все домов очень богатых людей. Eso quería decir que Magdalena era una mujer rica. Так что это скажет, что Магдалена была очень богатая женщина. Dentro de las cosas que encontraron, Между вещей, которые они нашли, encontraron restos de cosas que supuestamente pertenecían a ella. они нашли остаток из вещей, которые должны были ее. Y ella escribió sobre esto en su libro. И она писала об этом в ее книге. Y me gusta mucho una frase que ella escribe y dice: И мне очень нравится фраза, которую она пишет и скажет. de lo que encontramos, А то, что мы нашли, podemos decir que María Magdalena мы можем сказать, что Мария Магдалена, fue una mujer muy influyente, она была очень заменная женщина, tanto en lo económico como en lo social. также на экономический и на социальный. En lo económico porque era una mujer rica, На экономический, потому что она была очень богатая, y en lo social и в социальный, porque lo dejó todo para seguir a Jesús. потому что она оставила все, чтобы последовать за Иисусом. Y eso es algo muy importante. И это что-то очень важно. Así que podemos ver una mujer Так что мы можем видеть женщину, que lo dejó todo por el Señor, которая оставила все за Господь, y sin embargo durante siglos todo el mundo la ha visto como una prostituta. и даже так из веков все видели ее как блудница. Entonces, lo primero que podemos decir de ella Так что первое всего, которое мы можем сказать о ее, es que no tomó su riqueza como una excusa, это то, что она не взяла ее богатость как что? Отговорку. ella reconoció su necesidad Она узнала свою нужность, y aceptó la ayuda. и она согласила в помощь. Lo segundo Вторую, es que fue una mujer agradecida, это то, что она была благодарная. porque ¿cuántas personas fueron liberadas de demonios en el tiempo del Señor? Потому что скольких людей наш Господь выгнал их весов. Y sin embargo no se quedaron a seguirlo. И почти никого не последовало за его. Sin embargo, ella lo siguió. Но она последовала за его. Ella no se fue lejos después de que era libre. Она не уходила после того, как она освободилась. Y además, И le также dio a él todo lo que ella tenía materialmente, она дала ему все, что у нее было материальностью. porque él le había dado todo lo que ella necesitaba espiritualmente. Потому что он отдал ей все, что ей нужно духовностью. Pero hay una tercera característica, Но есть третья характеристика. valiente, Храбрая. porque en ese tiempo las mujeres no eran bien vistas como discípulos. Потому что в этот момент женщины не были так видно, как учениками. Y caminando junto con otros hombres. И когда они ходили между другими мужчинами. Pero ella siguió al Señor y caminó junto a los discípulos. Но она последовала за нашим Господь и ходила между учениками. Y además de eso, fue una mujer fiel. И также она была верная. Porque cuando todos los discípulos se fueron, Потому что когда все учениками ушли, ella los siguió hasta la cruz. она последовала за его до крест. Es de las que está nombrada como que estuvo junto a la cruz. Она была темой женщины, которая там написана, которая она перед крест. También fue de las que envolvió su cuerpo. Также она была из тех, которые покрыл его тело. Lo preparó y lo puso en la tumba. Приготовил его и поставил на гробницу. O sea que todo el tiempo estuvo con él. Так что все время она была с ним. Y es de las mujeres И она из женщин, de las que fueron primero a la mañana siguiente a la tumba. которые пришли первым на следующее утро в гробницу. O sea que siempre estuvo junto a él. Так что все время она была с ним. Y hay una característica más И есть еще один que характеристика, me gusta mucho de ella. которая мне очень нравится о ее. Y es el momento en el que yo más me identifico con ella, И это personalmente. этот момент, в котором я больше вижу, идентифицирую себя. Así que podemos buscar en nuestras Biblias Так что мы можем искать в наших Библиях Juan, capítulo 20, Иоанн 20 главой, versículos del 10 al 18. стих 10 из 18. Ольга. Итак, ученики опять возвратились к тебе, а Мария стояла у гроба и плакала. И когда плакала, наклонилась во гроб и видит двух ангелов в белом одеянии сидящих, одного у головы, другого у ног, где лежало тело Иисуса. И
И они говорят ей: «Жена, что ты плачешь?» Говорит им: «Унесли Господа моего, и не знаю, где положили его». Сказав сие, обратилась назад и увидела Иисуса стоящего, но не узнала, что это Иисус. Иисус говорит ей: «Жена, что ты плачешь? Кого ищешь?» Она, думая, что это садовник, говорит ему: «Господин, если ты вынес его, скажи мне, где ты положил его, и я возьму его». Иисус говорит ей: «Мария». Она, обратившись, говорит ему: «Равуни», что значит «учитель». Иисус говорит ей: «Не прикасайся ко мне, ибо я еще не вошел к Отцу моему. А иди к братьям моим и скажи им: восхожу к Отцу моему и Отцу вашему, и к Богу моему и Богу вашему». Мария Магдалина идет и возвещает ученикам, что видела Господа и что Он это сказал ей. Los discípulos regresaron a su casa, pero María se quedó afuera llorando junto al sepulcro. Mientras lloraba, se inclinó para mirar dentro del sepulcro y vio a dos ángeles vestidos de blanco sentados donde había estado el cuerpo de Jesús, uno a la cabecera y el otro a los pies. ¿Por qué lloras, mujer?, le preguntaron los ángeles. Es que se han llevado a mi Señor, no sé dónde lo han puesto, le respondió. Apenas dijo eso, volvió la mirada y allí vio a Jesús de pie, aunque no sabía que era él. Jesús dijo: ¿Por qué lloras, mujer? ¿A quién buscas? Ella, pensando que se trataba del que cuidaba el huerto, le dijo: Señor, si usted se lo ha llevado, dígame dónde lo han puesto y yo iré por él. María, dijo Jesús. Ella se volvió y exclamó: Raboni, que en hebreo significa maestro. Jesús le dijo: no me detengas, porque todavía no he vuelto al Padre. Ve más bien a mis hermanos y diles: vuelvo a mi Padre, que es el Padre de ustedes, a mi Dios, que es el Dios de ustedes. María Magdalena fue a dar la noticia a los discípulos. He visto al Señor, exclamaba, y les contaba lo que él le había dicho. Piensen en esto, Просто подумайте об этом. todo lo que había sucedido anteriormente. Все то, что случилось перед этим. Ella fue de las primeras que corrió a buscarlo. Она была первых, которая искала его, бежала, чтобы Ella искать estuvo его. con él todo el tiempo. Она была с него все это время. Y los discípulos una vez más se fueron. И учениками опять ушли. Y ella se quedó. И она оставилась. ¿Cómo ella se sentiría? Как она бы чувствовала? Me imagino que igual que cuando estaba cerca de la cruz. Я представляла, что так же, когда она была перед крестом. Y quizás un poco más desesperada. И, может быть, чуть-чуть еще испугающего. Los hombres no encontraron qué hacer Мужчины не нашли, что сделать, y se fueron. и ушли. Pero ella como mujer se quedó a buscar la forma de hacer algo. Но она, как женщина, оставалась, чтобы искать образ, сделать что-то. Y estaba dispuesta a seguir sirviendo a su Señor aunque había muerto. Она хотела, она искала образ больше служить его Господь, даже если он был мертв. Y por eso lo vio primero. И поэтому она видела его первым. Jesús no se presentó a Juan, Иисус не являлся Иоанн, no se presentó a Pedro, не являлся se Петр. presentó a María, Он являлся Марии, porque se dio cuenta de su corazón. потому что он заметил ее сердца. Él vio un corazón obediente, fiel, comprometido. Он видел сердца, который был послушен, верным и стремящим. Él entendía que ella quería estar con él. Он понял, что она хотела быть с ним. Cuando ella lo encontró И nuevamente, когда она нашла его снова, me imagino que lo aguantó muy fuerte. я просто представляю, что она держала его очень сильно. Y Jesús le habló a su corazón. И Иисус говорил ее сердца. Aunque en nuestra traducción en español dice no me toques, Хоть в нашему перевод на испанском говорит «не трогай меня», o suéltame, или «оставь меня», o no me detengas, или «не оставляй en меня». el original dice В оригинальном скажет no te aferres a mí. «не Don't take me so hard. Не удерживай меня. Не держи меня так сильно. Es como que no me agarres tan fuerte que no pueda irme. Это как «не удержи меня так сильно, чтобы я не смог пойти». Él estaba diciendo, Он говорил у нее es tiempo de que me dejes ir, «уже время, чтобы ты отпустил меня». pero tengo algo para que tú hagas. Но у меня есть что-то, чтобы ты сделала. La primera persona que recibió un llamado Первый человеку, который был призван, o una comisión или мица, después de que Jesús resucitó fue María. после того, как Иисус воскрес, это был Мария. Él le dijo, Он сказал у нее: ve y diles «Иди и скажи им, que yo he resucitado. что я воскрес».
Pero no termina aquí. Но здесь не закончится еще. Si leemos un poquito más abajo, Если мы еще внизу читаем, vamos a leer desde el versículo 18 ahora мы будем читать из 18 стих hasta el 22. до 22. Dasha, por favor. Даша, пожалуйста. Since 18 or 19. Desde el 18 Из 18 hasta el 22. до 22. Мария Магдалина пошла к ученикам и сказала: «Я видела Господа». И она пересказала им все, что он ей говорил. Вечером, в первый день недели, когда ученики собрались вместе, и двери дома, где они находились, были заперты, из боязни перед иудеями пришел Иисус. Он встал посреди них и сказал: «Мир вам». Сказав это, он показал им свои руки и бок. Увидев Господа, ученики обрадовались. Иисус опять сказал им: «Мир вам! Как Отец послал меня, так и я посылаю вас». С этими словами он дунул на них и сказал: «Примите Святого Духа». ¿Quién estaba con los discípulos? Кто был с учениками? María. Мария. Ella acababa de llegar Она только что пришла, de darles las noticias. а то, что она сказала новости. Y ellos estaban en la casa encerrados И juntos, они были закрыты в дом. porque tenían miedo. Потому что они боялись. ¿Qué pasó? Lo leíste en español. Vamos a leer en Мы español. будем читать на испанском. María Magdalena fue a dar la noticia a los discípulos, perdonen. Простите. He visto al Señor, exclamaba, y les contaba lo que él había dicho. Al atardecer de aquel primer día de la semana estaban reunidos los discípulos a la puerta cerrada por temor a los judíos. Entró Jesús y poniéndose en medio de ellos dijo: «La paz sea con ustedes». Dicho esto, les mostró las manos y el costado. Al ver al Señor, los discípulos se alegraron. «La paz sea con ustedes», repitió Jesús. «Como el Padre me envió a mí, así yo los envío a ustedes». Y acto seguido sopló sobre ellos y les dijo: «Reciban al Espíritu Santo». Y esta es una de las características que más me gusta de María también. И это черта характеристики из Марии, которую я очень люблю тоже. Eva, en el principio, mostró el diseño para todas las mujeres. Ева вначале показал дизайн для всей женщины. Pero María nos mostró el diseño para nosotras como mujeres dentro de la iglesia. Но Мария показала нам дизайн для женщин внутри церкви. Porque María Magdalena Потому что Мария Магдалина, fue enviada ее послали al mismo nivel que los в apóstoles, самый уровень, как и апостолы. igual que las demás mujeres. Так же и как и другие женщины. Pero estamos viendo el ejemplo de ella. Но мы видим ее пример. Y para quien no sea suficiente este texto, И для тем, которым этот стих недостаточно, podemos buscar Hechos 1, мы можем видеть Деяния апостолов 1, del versículo 12 al 14, стих 12 до 14, y incluso el capítulo 2 del 1 al 4. и даже 2 глава из 1 до 4 Y стих. voy a leer primero en español, И я буду читать на испанском. para no olvidarlo. Hechos 1 del 12 al 14 y del 2 del 1 al 4. 14. Entonces regresaron a Jerusalén desde el monte llamado de los Olivos, situado aproximadamente a 1 kilómetro de la ciudad. Cuando llegaron, subieron al lugar donde se alojaban. Estaban allí Pedro, Juan, Santiago, Andrés, Felipe, Tomás, Bartolomé, Mateo, Santiago, hijo de Alfeo, Simón el Celote y Judas, hijo de Santiago. Todos en un mismo espíritu se dedicaban a la oración junto con las mujeres y con los hermanos de Jesús y su madre María. Cuando llegó el día de Pentecostés, estaban todos juntos en el mismo lugar. De repente vino del cielo un ruido como una violenta ráfaga de viento y llenó toda la casa donde estaban reunidos. Aparecieron entonces unas lenguas como de fuego y se repartieron y se posaron sobre cada uno de ellos. Todos fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en diferentes lenguas, según el Espíritu les concedía que se expresasen. Катя, читай. Окей, до 14. Да. В моей первой книге «Феофил» я описал все, что делал и чему учил Иисус. No. А 12. Все хорошо. Дальше, if you have it. После этого они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Оливковой, которая находится на расстоянии субботнего пути от Иерусалима. Придя, они поднялись в верхнюю комнату и там оставались. Петр, Иоанн, Иаков и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Иаков, сын Алфея, Симон Зелот и Иуда, сын Иакова. Все они единодушно пребывали в молитве. С ними были и несколько женщин, а также мать Иисуса Мария и его братья.
Dubá. Деяние 2, 2 главу, El segundo del 1 al 4. из del segundo versículo. Capítulo 2, versículos del 1 al 4. Из 1 стиха до 4. Давай. В день Пятидесятницы все апостолы собрались в одном месте. Вдруг с небес раздался звук, похожий на шум неистового порыва ветра, и наполнил весь дом, где они сидели. И явилось им нечто подобное языкам пламени. Эти языки разделились, и на каждого из апостолов пал такой огненный язык. И исполнились они все Духом Святым и стали говорить на разных языках, ибо Святой Дух даровал им эту способность. Ok. La versión en ruso dice que estaban juntos los apóstoles y que vino el Espíritu Santo sobre los apóstoles. Pregunta. На русской версии сказано, что были все апостоли вместе и что Дух Святой пришел над апостолами. Ok. En el original nunca dice los apóstoles. Окей, в оригинале не скажет апостоли. Dice estaban todos juntos. Сказано, что были все вместе. Y cuando buscas en todos los textos, И когда ты ищешь на всех стихами, dice que 120 personas estaban en ese lugar reunidas. сказано, что было 120 людьми собрались вместе Así там. que no eran solo los apóstoles. Так что это не было только апостолы. Como leímos en el capítulo anterior, Как мы читали в прошлом главу, ahí estaban todas las mujeres también. там были также все женщины. Pero también en el momento en que Jesús subió al cielo, Но и также в момент, когда Иисус поднялся на небо, estaban estas 120 personas. там тоже было 120 Y людьми. estaba María con las mujeres И allí. там была Мария с этими Y Jesús людьми. dijo, И с этими женщинами. И Иисус сказал, vayan идите y hagan discípulos. и сделайте учениками. Así que ella recibió el primer llamado cuando el Señor resucitó Так что она имела первое призвание, когда Иисус воскрес. y le dijo, ve y diles que he resucitado. И сказал, иди и скажи им, что я воскрес. Después, cuando ella estaba en la casa, После этого, когда она была в доме. y después 2 veces más. И после этого 2 раза Y еще. el Espíritu fue sobre ella también. И Дух Святой пошел на ей еще. Al тоже. igual que en el principio, Так же, как в начале, que Adán y Eva recibieron la misma bendición, что у Адама и Евы было самое благословение, la misma autoridad самый авторитет y el mismo poder, и самой силой, solo que con responsabilidades diferentes. только с разных ответственностей. Así sucedió con María y los apóstoles. Так же случилось с Марией и Y апостолами. le estamos usando a ella como un ejemplo de las mujeres dentro de la И iglesia. мы ее используем как пример с женщиной между церковью. Las mujeres y los hombres fueron bendecidos con el mismo espíritu, Женщины и мужчины были благословены самого Духа, con la misma autoridad, самого авторитета, con el mismo poder, самой силой incluso con el mismo llamado de ir. и также самого призыв идти. Pero esto que está en el libro de Hechos Но это то, что написано в книге Деяния. es lo último que encontramos en la Biblia sobre María Magdalena. Это последнее то, что мы найдем в Библии про Марию Магдалину. Sin embargo, Но si vamos a la tradición, если мы пойдем в традиции, en la historia de la iglesia, в истории церкви, en la arqueología, в археологии, encontramos mucho sobre María мы Magdalena. найдем много о Марии Магдалине. Por ejemplo, su vida fue muy parecida a la vida de los primeros discípulos Например, ее жизнь была очень похожа на историю первоучениками. y sufrió mucho como los primeros apóstoles. И она страдала много, как первый апостол. Ella, según dice la tradición, Она, так как скажет традиция, se fue en un bote junto a otros discípulos rumbo al mar Mediterráneo. она пошла в лодка вместе с другими учениками в Средиземное море. Средиземное море. Ellos llegaron al sur de Galia Они пошли в юг Галия, y allí fueron evangelistas. и там они были евангелисты, Y ella fue el apóstol. и она была апостол. Incluso hay iglesias y monumentos en ese lugar en honor a ella. Также и Hay iglesias также и церкви, y и monumentos памятники на честь ее, en honor a su trabajo como apóstol. на ее честь как апостол. Según la tradición ortodoxa, На православной традиции. después de esto María se fue a Éfeso. После этого Мария пошла в Эфес,
con la madre de Jesús y con el apóstol Juan. с мамой Иисуса и апостол Иоанн. Y después murió allí. И после этого вот она там умерла. Incluso hay un historiador, И также есть историк Gregorio de Tours, Григорий Турс en el siglo IV, в IV века. escribió sobre ella como apóstol en Éfeso Он писал о ее как апостол в Эфесе, y cómo ella murió ahí junto a Juan y María, la madre de и Jesús. как она там умерла вместе с Иоанн и Мария, и Матерь Иисуса. Así que hay mucho sobre ella que podemos decir. Так что есть много всего о ее, что мы можем сказать. Entonces, ¿qué nos dice la historia de ella para nosotros hoy? Так что скажет нам история ее для нас сегодня? ¿Qué significa para nosotros, por ejemplo, Что для нас, например, значит, que el Señor no solo sanó a María, sino que la eligió para que anuncie la buena noticia? что Господь не только призвал Мария, и также не только силал Мария, а призвал ее, чтобы она проповедовала и дала новости. ¿Qué significa para nosotros? Что это значит для нас сегодня? Я думаю, что Yo creo que это восстанавливает eso restaura для церкви a la iglesia, para la iglesia. замысел насчет женщины, Божий замысел насчет женщины, какой Он ее призвал быть. What is samazi? Her like De honor, goal, her goal. de value, Yeah. El valor El de Dios para las mujeres, de la mujer. de la para mujer para Dios, sí. Да, и это великолепный пример для нас, Y eso es un hermoso, es un gran ejemplo para nosotros. того, чтобы мы как женщины не боялись, De que nosotros como mujeres no nos asustemos, не смущались no dudemos, и просто шли и делали то, y solo vayamos y hagamos lo que, к чему нас призывал Бог, a lo que Dios nos llamó, не оглядываясь назад no mirando atrás, на мнение людей. ni al pensamiento de las personas. Очень интересно, Muy interesante что из таких маленьких, из такой маленькой информации, que de tan pequeña información которая есть в Библии, de la cual hay en la Biblia, собирается такой большой образ. puede haber una gran imagen tan grande. И как система, Y como el sistema способна из достаточно значимого персонажа, человека, ujú, y как система способна сделать из значимого человека cómo el sistema puede hacer de una persona tan popular, ujú, одержимую блудницу. convertirla en una prostituta. Sí. Поэтому это очень интересно Por eso es muy interesante раскрывать каждую женщину. descubrir a cada mujer. Не только раскрывать каждую женщину и смотреть дальше. Descubrir a cada mujer y mirar más adelante. И изучать ее историю. Y aprender su historia. Что она сделала. ¿Qué es lo que ella hizo? Как она сделала. ¿Cómo ella lo Кем hizo? она была. ¿Quién era ella? И из этого тоже пытаться как-то Y por eso intentar de alguna manera складывать образ и смотреть на то, juntar la imagen y mirar и смотреть на то, как это можно применить сегодня. y mirar cómo eso puede cambiar, cómo eso puede ser hoy. Y más allá, И больше, и может быть стать больше. ¿cómo podríamos cambiar lo que decimos o nuestras predicaciones Как мы можем переменять то, что мы скажем, и наши проповеди? si no nos enfocáramos en el pasado, Если мы не фокусируем в прошлом, sino en la redención? а в искуплении. Que normalmente cuando hablamos de esta mujer, Потому что обычно, когда мы обретаем об этом женщину, hablamos de endemoniada мы обретаем женщину, которая был бесов, o las etiquetas que le pusieron. или На ярлыках, которые на нее навешаны. о ярлыках, которые на ее поставили. Да.
как prostituta, как como блудница, prostituta, как блудница, como pecadora, как грешница. pero no nos enfocamos en todo lo que hizo. Но мы не фокусируем на все, что она сделала. Su redención, Ее искупление. cómo avanzó, Как она пошла дальше. cuánto hizo para el reino. Настолько она сделала для царства. Pero ninguna de esas palabras la detuvo a ella. Но и никакой из этих слов их остановил ее. Y yo creo que si ella estuviera hoy aquí, И я думаю, что если она сегодня здесь, nos dijera, она бы сказала нам, a mí no me importa lo que hablaron de mí, мне все равно то, что мне сказали. yo seguí adelante, Я продолжала вперед. yo hice lo que él me pidió, Я сделала то, что он попросил меня. él me amó a mí, Он любил меня más cuando yo no era nada, больше, когда ничего не было. cuando yo solo estaba llena de demonios. Когда я просто была полна демонов. Por eso lo amé yo más a él. Поэтому я любил его больше. Si no me detiene a mí, Если он не останавливает меня, ¿qué te detiene a ti? что останавливает тебя? Entonces, María fue muchas cosas. Так что Мария был много всего. Una mujer sanada, Женщина, которая была сильная, fiel, верная, valiente, храбрая. la que estuvo cuando todos se fueron, Та, которая была, когда все ушли. la que vio lo que nadie más vio, Та, которая видела все, что никто больше не видел. la que no la definió su pasado, Та, которая ее в прошлом не сказал, кто она, sino que el Señor mismo la envió. а сам Господь прислал ее. Y hoy quiero que nos quedemos con esta verdad. И сегодня я хочу, чтобы мы стали с этой истиной. Cuando otros quieran definir tu historia, Когда другие хотят сказать о твоем историю, recuerda, помни, el Padre te ama. Отец любит тебя. Él te hizo su hija, Он сделал тебя своей дочерью. Él te honra con un llamado. Он счастит тебя с призван. Gracias por compartir esta tarde conmigo. Спасибо за то, что поделились это вечера со Gracias мной. a todos los que están viendo también este video. Спасибо всех, которые смотрят на это видео. Comparte este podcast con otras mujeres que lo puedan necesitar también. Подели это подкаст с другими женщинами, которые нужна это Y тоже. deja tu pregunta en los comentarios. И оставь твои вопросы на комментарий. En el próximo encuentro nos vamos a encontrar nuevamente. Vamos a estar juntas На nuevamente. следующей встрече мы будем найти ¿Quién será la próxima mujer? другая женщина. Кто будет следующей женщиной? Por ahora sigamos floreciendo juntas. Пока продолжаем растить вместе. Bendiciones a todos. Благословения всех.